Чикас, мои золотые, мои сладкие. Вот мой Адамчик. Адамчик, убери маску. Убери маску. Китатля макаре. Смотрите, какой у меня красавчик вырос, девочки. Тут тумачила, смотрите. Я тоже. Ты тоже выросла, даже? Ай, соскучилась, да? Соскучилась, да, очень. Адам, китали тас ихо. Бен? Кансал, уставший. Я говорю, как твои дела? Он говорит, устал. Кай, что, ихо? Вчера, говорит, на день рождения был, говорит, устал, говорит, помогал. Это вас инку блянис, это вас еще на ману, но а то амигу, альго. Он, говорит, убирал, говорит, там помогал, у него же день рождения было, говорит. No, para cumpleaños, para poner todas las cosas allí y eso. ¿En la parcela dónde vas? ¿Dónde es? ¿Es hasta lejos? Él me llevó. Donde el todo el hierro, al otro lado que son esas parcelas. Ah, там возле моего дома у них есть дача. Дача, куда он с другом ходит. Девочки, какой он у меня красавчик, посмотрите. Посмотрите, на его ножки все. Помашала, чтобы не сглазить, конечно. Как я его люблю. Тю, гравами конель. Грамами конен. Девочки, смотрите, сейчас мой муж будет снимать. Оператор будет снимать. Сейчас я буду его. Иди с кинотой не стрию. Китай эта маскарилла. Какой COVID, какой COVID. Какой! Как я люблю его, девочки. Какой он у меня сладкий. Смотрите, как мы похожи. Алёси, мира кому пора. ¿Qué pronto se tapa la cara? Девочки, no, que qué pronto te tapas la cara. Pero ni bien, ¿no? No he dicho que te llamas la cara. Tú puedes atracar el banco y todo. No, ahora sí que podemos atracar a bancos todos. А раздетый вышел. Говорю, почему ты раздетый? ¿Por qué no la puesto nada? Ni chaquitita ni nada. Con chaquitita que te insisto. Te llevo a casa ahora. Mira, la Лако. Кому вести, э? Ой, а как водитель говорит, а? Нравится, говорит, вам, да, фирмы? Да, я бы не сказала, что мне нравится. Я это на распродажу купила. Это вас это работа. Его кроссовки купила на Новый год. Para это año pasado yo te compraba este año. Este año, febrero, ¿no? En enero fui yo con él. Ah, да, я его в этом году купила эти. ¿No fue en el Carrefour? No. ¿Eh? No, en el Twine. La Trinidad, es que yo fui con él a. Yo le esperé fuera y se metió a por unos pantalones. En el Carrefour, en enero. No, no, esta cuando yo me брюки купила, нет. Ah. Ты же там брюки ему, я это брюки купила. А Кайтана тоже все такое коротенькое, надо на следующей неделе, может, пойду что-нибудь куплю. Кайтана там тоже купила. Кайтана это то и нано. Тоду и нано. Так что, девочки, вот мой мальчик, вы же скучали по нем, я тоже по нем скучаю. Он у меня как это, как девушка прячется, девочки, стесняется. Но уже каждым разом меньше. Ну, я на кирок этого я сосед, беды бурчак это. Но им очень надо пора дарлю. Но мне звонят. Para detrás, ¿este bar? No, allí enfrente, que tiene la casa, me voy allí vivo. Ah, vale. Él está ahí al lado, Natalia. Luego me da una chaqueta él y ya. No, prométeme que la vas a poner, hijo, porque sí. Por la noche va a ser más fresco, hija. Mira, pero esta noche yo voy a dormir fuera, ¿no? Yo voy a dormir en la calle. Yo en mi casa. Si no voy a salir ya, de allí. Vas al piso, yo luego te lo escribo, ya si me no voy a ir, hoy no voy a ir, yo creo. Pues va de cumple, Natalia. Sí, no, Adam, por favor, tírame estos sillones, no, ¿vale? Mañana te decís, supongo. Mañana yo por ahí no paso. Ni mañana ni pasado. Mañana domingo le pido. Mañana es sábado. Lunes voy a ir a. Nosotros nos vamos. Vale, pero mañana, por eso digo que mañana el domingo le pido. Vale, no lunes quiero que vengas luego, desayunamos juntos, ¿vale? Lunes voy a ir al piso y tú vente. Ya me escuché arreglar un hijo. Машину мою уже починили, девочки. Завтра надеюсь, что. Ya te vas? Venga, vete si quieres. No me la enseñó, a ver tu carnet. Voy a tener el nuevo. Y mírame cuando pueda un momento, entre hoy o mañana, no, cuando es tenga un hueco. Vale. Esto de conducir, no de ni. Mírame cómo para coger cita
en lo de DNI. A ver, favor, ahora. Ya llevamos putada, no. No, no, de DNI no, lo otro. En mí. No, en INS. INS. INSS. La seguridad social. El que me dijiste todo el otro día me ponía lo mismo que a ti, que no había nada. Todos los lunes lo abren, me dijo el policía. Pero a lo mejor abre 100, ¿qué es lo que pasa? Están todos esperando. ¿Cómo prostrachivается, девчонки? Todo lo digo. Lunes, por la mañana. И, короче, не можем никак взять, короче, сейчас же все по интернету. И говорю, Адаму, посмотри, может получится взять. Я от вас, Дама, Дама, утро. Утро, адьос. Ну, ладно. Адьос. Un beso, hermano. Красавчик мой, девочки, красавчик. Обними своего братишку, потом будешь скучать. Я ему говорю, почему без кофты вышел? Adam, ten cuidado, ¿vale, hijo? Y sube un poquito estos pantalones, te están cayendo. Te están cayendo pantalones, sube un poco. Как любят они вот эти брюки, как я люблю, когда вот натянуты. Нет, висит, задница висит, все висит. Вот так, девчонки. Сегодня мы обратно в парке для ребенка. Никого нету сегодня, сегодня прохладно. Сегодня... А ты кофту оставила в машине? No ha venido tu amiga, que no ninguna. Машине кофту оставила. Машине кофту оставила ты. Тебе не холодно? Я кушала. Ты кушала? ¿Qué te parece, Адам? ¿A qué ha crecido? Выросли девчонки. Девочка тоже выросла. Мы, говорит, вниз, говорит, идем. Они... Что можно? А este, por lo menos, le queda todo este trozo. Это, говорит, еще, говорит, чуть-чуть вырастет. По моему, это. 10 сантиметров, Ада. Кайтаночка выросла. Сколько сантиметров? 2 сантиметра, Касси, Альмесба, но? Кайтана? Си. Си, порядка. 14 сантиметров выросла за прошлого года. Мы сегодня ее измерили. 14 сантиметров, девочки. Все брючки короткие, все короткое. Ну, на следующей неделе пойдем купим что-нибудь ей. Ну, сейчас просто лето, девочки, да, думаю, давай, ладно, дотяну. Ну, так некрасиво, когда брюки короткие, не люблю. Ну, уже все короткое, короче. Но у меня есть одна девочка, она в Мадриде живет, тоже моя подписчица. Все складываю, ей отдам. Там, ну, это самое, для ее доченьки отдам. Там самое такое выбираю хорошее. Выбираю самое такое, более-менее хорошие вещи, да, вот. Чтобы выкинуть, жалко тоже, девочки. А вот так просто куда-то там, зачем? Когда у меня есть кому отдать. Так, девчонки, не прощаюсь. Просто удивилась, девчонки, а? Я думаю, что он пришел, сейчас что-то просить будет обязательно. Нет, девочки, говорит, соскучился по сестре, по тебе. Хотел тебя увидеть. Молодец, девочки. А может быть, он, как вы говорите, потихоньку меня там этот, ну, крутит, короче, но... Девочка, уже больше месяца ничего не даю. Ничего не даю, девочка. Больше месяца ничего не даю. Сейчас, если он говорит, там, дает ему там 2 евро. Мне даже смешно стало. 2 евро, девочки. 2 евро ему дал сам. Если он, я не даю копейку. Я ни копейку не даю. Зачем? Зачем я буду ему что-то давать? Пускай идет учиться. Так, может быть. Я думала, сейчас скажет. Ну, там, ключи дайте или что-то там. Чего девчонки не сказала? Абсолютно. Ну, ушел. Я ему говорю, диван, говорю, в субботу, говорю, выкинешь. В субботу, если он пойдет, даст ему ключи, пускай пойдет, поднимется. Там в Кайтанной комнате диван старый есть. Пускай его выбросит, этот диван. Хочу Кайтанную комнату, чтобы освободилась уже. Вот так. Довольная я, девочки. Ну, когда сами... Ну, вы должны меня тоже правильно понять. Когда вместе все вот так, да, вот. Просто вот, что вот раздетый прошел тоже. Ты, говорит, меня не слышишь. Я вот здесь, я, говорит, сзади, говорит, этого дома, говорит, у своего друга, говорит, сейчас, говорит, кофту что-нибудь попрошу. Ну, зачем что-то просить? Можно же с дома выйти, взять с собой какую-нибудь кофту. Нет, девочка не хочет. Видели, какой он у меня плотненький, знаете? И не толстый, и не худой. Такой, какой должен быть. Такой, Не знаю, я балдею от моего сыночка. Очень его люблю. Когда они, вот, девочки, когда Кайтану смотрю, думаю, так я Кайтана люблю. Когда на Адама смотрю, думаю, как я Адама люблю. А потом, когда вот они вместе, думаю, как я их двоих люблю.
Вот честное слово, девчонки, вот не знаю, может быть, это и душу я своей любовью, не знаю, девочки. А по-другому у меня не получается. Знаете, мы с мамой тоже, когда вот иногда вот игрались, да, вот с сестрой, да, я прибегала и говорила: мама, мама, ты кого больше любишь, меня или мою сестру? И мама говорила: двоих. Я говорю: нет, двоих нельзя, одного выбирай. Она такая: тебя. Потом раз, моя сестра. Я бегу к сестре: меня любит, клянусь тебе, меня любит. Она раз так, моя сестра побежит: кого ты любишь? Она: двоих. Ну, двоих нельзя, скажи честно, по одному. Она такая: тебя. И сестра такая: меня любит, меня любит. И вот так, девчонки, постоянно мы ругались, кого больше любит. Наверное, это у всех бывает. А сейчас бы вернуть эти времена. А как я хотела вырасти, девочки, какая глупая. Как я хотела вырасти, думала, вырасту, и это, и все. Как было хорошо в детстве, девчонки. Никаких проблем, ничего. Да и сейчас, в принципе, если вот так рассудить, девчонки, просто вот жизнь немножко меня ударила вот с этими, ну, потерями, да. А так, в принципе, я и не могу жаловаться, да, вот. У меня все нормально. Иногда говорю: вот мне так здесь скучно, вот мне там так, вот мне там этот. Ну, а потом все равно же на родину поезжаю, меня сюда тянет. Обратно меня тянет сюда. Для меня это как моя родина. Я уже здесь больше прожила, чем на своей родине, понимаете? Я уже даже и привыкла к вот этому всему, да, вот. Хоть мне иногда вот и туда тянет, да, вот. А туда тянуть-то мне уже и некому. Вот знаете, когда ты своих родителей теряешь, уже все. Уже дом домом не пахнет, уже родина родиной не пахнет, уже все равно, когда твоих родных нету. А пока мать живая, у тебя родина, где твоя мать? Это вот так я считаю. Может быть, я не права. Сегодня не взяла палочку эту, которая держит телефон. Ну, сейчас, может быть, зайду к Адамчику домой. Какая ворона, девочки, смотрите, странная. Какая странная. Ай, далеко поставила. Или что это? Что за птица странная? Посмотрите, какая красота. Вот здесь сидишь. И хорошо, девчонки, честно говоря. Вот сюда прихожу ради ребенка, да? Но все равно как-то и душа успокаивается. Вон, видите, и Стеван, и Кайтана идет. Вот так, девчонки. Так что мой Адамчик, девчонки, взрослеет. Взрослеет и с характером лучше становится. И более ответственный становится. Не знаю, я уверена, что когда он чуть-чуть подрастет, еще чуть-чуть ему надо. Но вы себя вспомните 17 лет. Я себя, когда вспоминаю 17 лет, думаю: ой, какая я была глупенькая. Эти железные скамейки, вот эти железные скамейки, да? Холодные. Садишься — холодно задница. А просудиться, как делать, нечего. Так что надо кофту снизу ставить. Он ее катает, видите, на качелях. Видите, вон сиреневым, это моя доченька. Моя солнышко. Ай, ей тоже скучновато, девочки, когда она одна. Не с кем поиграть. Ну, а что делать? Не могу же нарисовать никого. Сейчас, может быть, придет Мирея или ее мать придет. Ну, не знаю, она говорит, что она часто проходит, но сегодня ее нету. Вот так. Вот так, девочки, я с вами попрощаюсь. Ну, конечно, это ненадолго, вы же знаете. Это ненадолго. Я вас целую. Пока, мои красотули, пока, мои лапочки.